Так, ребят, сейчас будем проводить первые ходовые испытания трактора. Еще он, конечно, не совсем комплектный, все никак в руки не доходят. Но для общей картинки, я думаю, будет понятно, да, что за аппарат. Не могу его заглушить, потому что снят аккумулятор. Вот так вот выглядит это все дело. Ну что, попробуем проехать.